Всем привет! Сегодня я вам расскажу, как не стоит делать с дисками, поступать с тормозными. Так вот, это мой задний левый диск, машина Chevrolet Cruze. Что мы здесь наблюдаем? Появился свист на ходу. То есть, когда едешь, появляется свист. Это говорит о том, что клинит тормоза, либо какая-то железная металлическая деталь попала. Допустим, бывает такое, то, что вот этот кожух свистит. Вот он, где-нибудь загнется камешком вот здесь, допустим, и свистит. Либо здесь что-нибудь попадает. Также вот эти вот фиксирующие иногда бывает подогнутся и свистят. Вот. Так вот, вернемся к нашим баранам. Диск. Видим то, что перегретый. Да, я попал на замену диска. И, скорее всего, я попал на замену суппорта. Так как? Причины я не выяснил, почему он клинит. Вот они, наши колодочки. Я их снял, значит, демонтировал. Здесь мы видим то, что внутри. Это наружная. Наружная, естественно, стерта. Она клинила. Видите, кусочек откололся даже. Да, жаль, конечно, но ничего. Сейчас поменяем, поставим новые. Вот внутренняя. Внутренняя еще походит, конечно же. Как мы видим, здесь вот еще есть место. Где-то миллиметра 3 еще у нас осталось. Как решить данную проблему, я вам сейчас покажу. Значит, я вам покажу, естественно, на старых колодках. Я не буду новый так корчить. Смотрим. Берем болгарочку, регулируемую желательно, чтобы была со скоростью. Например, у меня данная болгарка вот Bosch. Скорость регулируется от минимальной до быстрой. Вот. Берем просто-напросто одна вот сторона, вот, которая у нас входит в такие вот специальные пластинки железные, фиксирующие. Она, вот если вставить ее этой стороной, старой, ржавой, то она будет клинить в ней. Очень тяжело двигаться. Тем самым она не будет ходить в своем гнезде. Мы просто берем и стачиваем. Чуть-чуть, буквально чуть-чуть. Не переборщите, самое главное. Переборщите, будет греметь там все к чертям, короче. Вот. И саму пластинку тоже зачищаем. Это еще не зачищено. То есть, такая вот она была, пока я ее снимал, естественно, грязь от нее поотлетела. Вот. Результат я вам сейчас, в принципе, покажу. Когда будем все ставить на место, не забываем зачищать вот эти вот места, которые необходимо. Обязательно их зачищаем. Вот. Но обычной щеткой металлической особо сильно не зачистишь. Желательно взять какую-нибудь отверточку или еще что-нибудь подходящее. И аккуратненько зачистить эти места, чтобы у нас все вставало аккуратненько. И здесь, и здесь. Сверху, снизу, естественно, обязательно. Все это проходим, зачищаем. Вот. ВДшечкой. Зачистили немного. Вот. И вставляем их туда. И аккуратненько вот так. Очень аккуратненько. Не стучим. Не надо стучать. Мы аккуратненько их вставляем. Мать.